Без води на 12 годин залишаться будинки по проспекту Григорівського десанту, кілька домів по вулиці Хіміків та проспекту Миру. Відключення планується 26 липня з 8 ранку до 8 вечора. Водопостачання не буде у 17 будинках 1 та 3 мікрорайонів. Також воду відключать у супермаркеті АТБ та Южненській Поляниці. Про причини відключення розповідає заступник міського голови, начальник УЖКГ Дмитро Любивий. У нас продовжуються в місті планові роботи по замене запорной арматуры на сетях водоканала. Это те мероприятия, которые позволяют в случае аварийной ситуации локализовать места аварии, места порывов, чтобы не отключать целыми микрорайонами, отключать локально там, по несколько домов. Это мощный водовод, который проходит по проспекту Григорьевского десанта, как раз на пересечении его с проспектом Мира. Там есть камера, в которой нужно установить 3 задвижки. У нас в городе сегодня происходит капитальный ремонт проспекта Мира. И в следующем месяце там будет к 20 числу положен уже новый асфальт. Соответственно, нужно было, чтобы и сети, мы все свои заранее выполнили работы, чтобы потом больше как бы не трогать эту территорию. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися з рухомого рядку на нашому телеканалі та рубрики «Телегазета».